И всем привет, ребята! Это будет обзор на противогаз ГП5. Ой, ГП7. Сейчас я достаю. Сейчас я сумку достану. Вот сама сумка у меня такая. Вот сейчас. Вот. Сейчас достанем противогаз и фильтр. Конечно, противогаз без одной части. Но ничего страшного. Я скоро новий закажу или куплю. Не знаю, или найду. Или кто даст. Ось сам фільтр від противогазу. Догадались уже який це. Можете написати в коментарі, если додивились тільки до цього моменту. І зараз покажу сам противогаз. І потім части до нього. вот и сам противогаз вот такой вот тут нету штуки клапана но я что-то сделаю чтобы фильтр ну попрошу папу чтобы он что-то сделал и короче вот он сам вот разговор. Чтобы разговаривать, вот эта штука. Вот изнутри. Сейчас погодите. Вот вид изнутри. Кафу, блин. Простите. Вот изнутри вид. Минусы. Нету. Это первый размер. Но я его сделал как второй. Эм, это не знаю, что это. Он с... Сейчас. С 2003 года. И размер один. И сейчас фильтр. Фильтр у нас русский. Я так думаю, бо ось в флаг Росії написано щас прочитаю вам призначений для захисту від отруйних речовин, типу Авуки другого класу, а також від парів, руті ноги і бойових отруйних речовин з зоман і при тих. Озо вурус.